Эти интересные часы есть фузийный будильник XVIII века. После того, как будильник отобьет нужное время, пружина поднимает свечу и приводит в действие кремниевый замок. Кремниевый замок выбивает искры, и свеча зажигается. То есть будильник отбивает время и зажигает свечу. Комната в этот момент освещается. И хочешь не хочешь, тебе придется вставать. Вещь довольно редкая, встречается только в единичных экземплярах. Ее могли заказать очень богатые люди. Вот такие вот часы иногда попадают.